в России мало, в массовом сознании вообще мало известно о потерянном тысячелетии истории. То есть это особенно вот где-то о третьем, о 8 веке нашей эры. То есть речь идет о Европе, где все созданы сотни художественных фильмов, то многие герои этого периода стали национальными героями. У нас же очень мало об этом известно, и в прикладном искусстве Европе нормандский стиль, скандинавский стиль, кельтский стиль стали национальными традициями, а у нас многое в массовом сознании просто не существует. Потому что союз племен в массовом сознании практически нигде не упоминается, как раз относящийся к этому периоду. Мало кто знает, что, допустим, в Ставропольском Краснодарском крае жили бургунды. Или то, что авары или аварцы, допустим, в свое время, они чуть не стали одной из цементирующих наций европейской части. Итог всего лишь одно сражение, и они вернулись обратно на территорию Дагестана. Мало кто знает, что термин «Кавказ» знают, что такое Кавказская Албания, к сожалению, плохо знают. О варягах, допустим, известно, что они пришли в Киев, чтобы там поваряжить немножко, дали им права и обязанности, а мало кто знает, что со Скандинавии варяги опустились до Пермского края. Недавно в СМИ было известие, информация о том, что 49 курганов были срыты под Петербургом. Представляете, где? Под Петербургом. Соловецкие острова. И мало кто знает, что это за племена, которые пришли по территории сегодняшней Финляндии, спустились обратно, возвращаясь на родину, потому что в свое время они ушли из Южной Сибири, мимо Кавказского хребта и дошли до Европы, до Британии. Все это наши предки, это наша история, как раз вот этих вот из истории потерянного тысячелетия. Многие считают, что все, что у нас на территории сделано, это основано греками, огромное влияние Византии и Греции, но на самом деле мы сделаны Евразией, по большому счету. Потому что наши в Киеве это золотые ворота, это оборонные храмы на оборонных башнях, сколько кремлевских стен. Ведь мало кто знает, что часть стен были разрушены в период, когда Чингисхан, великий человек, пытался восстановить именно вот первое государство, которое существовало на нашей территории с самого начала. И мало кто знает, что как раз в этот период мы не являемся ни варварами, как нас иногда называют, ни язычниками, как нас называют. И мало уделено внимания именно вот этому периоду союза, государственного союза племен, потому что еще у Карамзина и у других известных историков ему даже дано название. Это государство они называют как Великая равнина, по-моему, Дешта Кипчак, если в прямом значении. Далее можно сказать, что множество вот этих вот массового незнания приводит к другим парадоксам, что если речь идет о таком явлении, как битва между злом и добром, и место происходящей этой битвы, оно находится на территории Российской Федерации. И, к сожалению, туда нет того массового паломничества, которое есть в Иерусалим, а в Дербент или к городу Дербента не организовано такого массового и большого интереса. Скальные изваяния в Германии, Барбаросса. Сидит туда, миллионы туристов приезжают. Но кто знает о том, что у нас в период вот этого потерянного тысячелетия были свои цари, и которые назывались даже не великими ханами, а именно царями. То есть имена там всех, даже я не знаю, это Донатан, Харатон, это Аттила, известный с его братом, известный по всей Европе. Многие государства борются за то, чтобы Аттила считался их, но на самом деле он пришел с Востока, и никто не знает, откуда с Востока. Мало кто изучает все эти проблемы. Немцы и англичане за честь считают то, что руны явились их письменностью. Мы же в какой-то степени открестились, хотя в каждом кургане есть руническая письменность, и опять же рунические вот эти вот знаки, они редко когда услышишь, что кто-то признает. Скифам
скифы там, скифы здесь. Получается, что вся страна у нас заселена курганами со скифами, что тоже неправильно, и опять же это парадоксальная ситуация. Нет национального регионализма в архитектуре, потому что образ вот этих вот золотых ворот затмевает сегодня образ стекляшек типа хрущевских пельменных, которые воздвигаются в многоэтажном масштабе. Отсюда я бы хотел просто внести несколько предложений, чтобы связать нашу историю, нашу базу с потерянного тысячелетия с какими-то практическими вещами. Первое – это надо стремиться вернуть национальные реликвии. Сегодня в библиотеках Ватикана находятся интереснейшие источники, которые просто пылятся, как раз и посвященные этому периоду нашей истории. И нужны командировки, нужны единицы людей, которые владеют руническим чтением, кто может там читать на языках куфи или прочих языках. В общем-то, надо привести это все, надо создать музейное хранилище из отечественных фондов, также извлечь вещи, которые там лежат и абсолютно не напоминают сегодня никому о многонациональном составе вот этого вот союзных племен, которые произошли. Национальный регионализм должен быть реализован как предложение в архитектуре, строительстве, в легкой промышленности, в сувенирной промышленности, в реставрации, в скульптуре. Это должно быть постепенно, связать нас всех, и постоянно вот эта вот оригинальная составляющая должна нас двигать вперед и вперед. Далее я бы хотел как предложение такое практическое, то есть надо восстанавливать статус того, что сохранилось. У нас еще осталось курганы, у нас есть на нашей территории есть храмы, которые еще находятся под слоем земли. Храмы целиком, храмы, оставшиеся как раз вот из этого потерянного тысячелетия. Чтобы определить нефть или определить какие-то добывающие ископаемые горно-металлургической промышленности, используют авиацию. То есть даже вот для того, чтобы вскрыть слой этой многонациональной культуры, в общем-то, надо использовать вот эти возможности аэрофотосъемки геологическим специальным оборудованием, чтобы определить один такой курган, именно царский крупный курган, который аналогичен, допустим, к пирамидам, которые существуют в Египте. Я знаю, где-то на территории недалеко от Воронежа существует. И, естественно, как предложение, вот эта пропаганда многих тысяч кланов, что является национальной традицией, многих-многих тысяч кланов, что является связывающей как семейной, как бы такой вот нити, так и связывающей нити между распределением труда разных отраслей и разных это. То есть это должно войти в нашу кровь.